Добрый день. Диспетчер, да? Аварийно-диспетчерская служба? Это ЖКХ. Угу. Я с кем разговариваю? Фамилию назовите. Пригарин Виктор. Как? Пригарин. Еще раз. Пригарин. Пригарин? Знакомая фамилия. По-моему, всегда с вами общаюсь. Серебренников. Что там у вас? Так, крыша течет. Я только могу заявочку написать. Неважно, конечно. Вы должны принять просто сообщение мое. И принять какие-то соответствующие, которые мне скажете. Серебряный. Только завтра могут подъехать. Ну, я понимаю. А до завтра меня затопит, да? У меня нету людей. Ну, вы аварийная диспетчерская служба. Заявка принимается и должна ликвидироваться буквально в течение 12 часов. В моем случае часа 3. Хотя бы должны прибыть, составить акты, быстренько какие-то предпринять дело. Меры, вернее. Я, видите, один из всего сантехника. Хорошо, директор Петренко. Да. Но, новый, да, директор? Телефон его есть у вас? Нет, нету. Почему? Потому что я их в выходные не беспокою. Ага, его велено вам не беспокоить, да, директора? Нет, почему? Ну как почему? А это чрезвычайная ситуация. Вот случилась авария. Сейчас рухнет дом или затопит дом. Шифер везде. Да мне все равно, что шифер везде или там чего-то, понимаете? Сейчас я вам и сообщаю об аварии, о чрезвычайной ситуации, у которой могут быть определенные последствия. Как моему имуществу, так и вашей работе. Вы телефон не называете, сделать ничего не можете. Аварийной службы, получается, нет. Передать заявку никуда не можете, правильно? Значит так, записывайте. Куда вы записываете? У вас должен быть вести в журнал учета там, да? Да, в журнал. Давай, сообщите мне номер заявки. Я еще ваше даже имя не знаю. Не понял. Я вам назвался перед этим. Долженко Алексей Станиславович. Долженко. Александр, да? Алексей Станиславович. Алексей, и давайте. Телефон у вас высвечивается мой? Нет, у меня нет. У меня нет такой телефон. Давайте я вам дам свой мобильный и городской телефон тогда. Чтобы мне завтра со мной с утра связались. Давайте. Если не затопит до этого времени. Давайте. Так, мобильный телефон 9. Давайте городской номер записывайте просто и все. Записали? Пусть мне по этому номеру завтра, потому что завтра и я, и моя супруга будем дома ждать, а сегодня будем вот как-то выходить из этой ситуации. Если все Костерево. Да мне все равно, что все Костерево. Я вам говорю, пускай завтра, значит, Петренко во сколько появляется? Ну, где-то без 15, 8 здесь. Так, без 15:08. Вот пройдет у вас там какая-то там планерка или что-то, вы ему сообщаете, кто проверяет там журнал учета, что о чрезвычайных ситуациях. Крыша течет, через крышу в квартиру проникли атмосферные осадки, вода течет с потолка. Теперь понятно? Со стороны балкона.
Какая разница, с какой стороны? В квартиру проникают, смотрю на сайт. Это нужно составлять акт, выходить на место, смотреть. Ему-то я тут долго буду объяснять вам, понимаете? Вы сейчас не можете не предпринять, выйти, чтобы ликвидировать эту аварийную ситуацию никоим образом. Потому что вы просто регистрируете заявки и все. Да я вот всегда записываю. Ну вот и записывайте. Раз вы так работаете, это ваше дело. А так работать нельзя. Поэтому вы не являетесь аварийной службой, получается. Мне все равно, давайте не будем спорить. Петренко передаете следующее. Завтра утром, как он появляется, захочет, не захочет, пусть он мне звонит по телефону и выезжает сюда там с бригады своих рабочих. И, естественно, с инженером там или с мастером, чтобы составлять акт на месте о причинении ущерба. Так, давайте так. Я вот заявочку пишу. Да, вы без 15 позвоните. Ну вот до завтрашнего дня вся вода, а это снег, он растает и проникнет в квартиру. Завтра уже будет поздно, например, чего-то уже делать, потому что ее нужно сейчас как-то ликвидировать. Майоров подъедет утром тоже без 15:08. Вот да, давайте мне Майорова. Тоже передайте ему телефон, чтобы он мне утром позвонил, чтобы мы не потерялись, чтобы мы были на месте, и чтобы я знал, во сколько ожидать людей. Правильно? А почему вы не звоните, а начальству вам... Вы из себя не стройте царей. Я вам сообщил о чрезвычайной ситуации, сделал заявку, которую вы не можете, в эту аварийную ситуацию вы не... И мне еще обязываете меня за вами бегать или еще названивать. Телефон предоставить не можете. Бригады аварийной у вас нету. У меня потоп. И я должен за вами бегать за каждым, что ли, инженером. Да мне все равно, что в Костерёв. Я про себя сейчас говорю. Значит, я же ложу на чердак. Тоже на 5-м этаже живу. Вы заявку приняли? Принял. Все. Номер мне заявки. Это мой телефон вы продиктовали сейчас, который я вам дал. А мне нужен номер заявки в журнале учета, куда вы записали. Вы вообще там, наверное... 812. Номер какой? 812. 812? Да. Пригарин, да? Да. Ага, хорошо. Я жду завтра утром, чем быстрее, тем лучше. Сообщение телефонное. Утром звони сюда. Ах, мне звонить, да? Да, Ага. вам надо. Ну хорошо, все, до свидания. Thank you.